Я понял, все, давайте. Вы тогда приступайте, а я наигрываю. На Донбассе Пробую Пробует отступать <толкнуть> Оу! Как -то ты? ты оукаешь, оу? Бирочку к ноге приложат Потом маму потревожат О, привет, Олечка! Как-то ты сегодня херовенько выглядишь Немного лирики, лирики вдарим А як озиграється та вот такой послушаем. Що на світі краще може бути, ніж по ворогу вальнути? Шановні співвічизники, ми бійці розвідувального підрозділу висловлюємо вдячність усім, хто залучився до збору організованого youtube каналом Акордич.юй. Зібрана сума коштів. А це 120 тисяч гривень, дозволило нам закупити комплектуючі, завершити роботу по збиранню двох автомобільних реп, а також аналізатора Радіоспектру. Завдяки вашим зусиллям Збройні сили стають сильнішими. Тільки згуртованість нашого народу дозволить здобути перемогу. Слава нації! Смерть Дякую, друзі, за довіру, дякую за підтримку. Кожна ваша гривня конвертується в нашу спільну боротьбу і в нашу спільну перемогу. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що зараз на нашому каналі проходить цікавий розіграш в підтримку наших захисників. По можливості долучайтеся. Ну а зараз давайте жарити чат рулетку. О, привіт. О, здрасте. Ти граєш на гармоні? Завершановірно. Можешь сам играть э, чем... ей что-нибудь? Давайте вашу любимую какую-нибудь. Э, на берег Катюша выходила. На На берег. <music> Тікають в додому, видно тільки в вогнищі та дим. Вже дібралися наші до Херсону, а з херсону, добре видно Крим, вже дібралися наші до Херсону, а з херсону, добре видно Крим. Ой ти пісня, пісня солов'їна, полети на захід і на схід, розкажи, як б'ється Україна, за свободу від військовських гнит, розкажи, як б'ється Україна, за свободу, від булковських гнит. теперь День Победы. Ты уже гарно играешь. Спасибо. Подожди, это же украинская, да, Катюша, да. верно? Да? Ну да. У всегда украинская была. Ну В оригинале. Давай, а почему украинская? Кто там? Кто главный? Она не российская <с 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 была? Кто главный, кто говорит? Да, я... Женщина или мужчина? Я говорю. А, женщина, давайте, женщина, его вас Давай. Его да Давайте. не женщина, мужчина говорит. А, это мужчина? День Победы, спой нам, пожалуйста. День Нет, э, я спрашивал, про, почему украинская э, Катюша всегда была. Ну как? Вот так была. Ну ладно, была и была. День так. Победы давай. Давай, я... Давай. В день побега друга армия сумна, В Украине обесралась а а в день побега, сброи тех, ники нема, Десь под Киевом сгорила вся вона. Этот день побега, Який свине такий, где величие и угрозы для людей, где ваш лозунг

ла ра -ла, ла красава, ла ра ла В день побега волка грустный весь сидит, И никак ото не может сразумить, На что я на Украину нападал, И величие свое я там просрал. В этот день побега я кисли не так где величие и угрозы для людей, где ваш лозун. Мы все можем повторить. Внимание в День Побега, в День Побега, в День Побега. И все вместе.

Аккордич. Не, ну серьезно. Ну, серьезно, ну, аккордич. О, хорошо, ладно. Маша, йоу. Находишься? Украина, а ты Украина, Бандерштадт, я где сказал. Ты где находишься? В начале да. нашего разговора. Где? Украина. Бандерштадт. Ну, ты где, наход... а, да. ты где находишься? Украина, Бандерштадт, о. Ну, он же сказал в Украине. После... А, ну, да, да, тогда здесь. у меня к тебе один вопрос. А ну-ну. У вас же там, ваша, э, как это, как ее, по, по, как ее, как эти, как, как вас там забирают все, по улицам ловят? Ну, мобилизация. А че ж ты не в армии-то? Ты хоть, хочешь песню а про мобилизацию, может, или что Нет, я не хочу, а, нет, я не хочу хочешь, песни, да. я просто, мне, мне просто интересно, почему. почему, я вроде смотрю, ты молодой, правильно? Да. Я... Ну, а че ж ты, а че ж ты не... Мита. Как не в армии, ты шоу? У тебя проблемы со зрением или что? Ну, конечно, у меня нет со зрением. О, у, меня все смотрю со зрением у тебя да не я... только со зрением проблемы. Я в армии, вот уже с клавесином ты, ты видишь этот инструмент. Ты думаешь, это инструмент? не это не инструмент. Это оружие. Оружие, а, оружие. психологического давления. Не, не... Да, это, мы, мы это, палим это, у вас прямо ты... изнутри. То есть получается, когда, когда вы пойдете дыхать, ну, придете сюда, к нам пыхать, вы уже будете наполовину двухными. На твоем оружии. Да, Но... это клавесинные войска. Слышал про такие? вы слышали, там у нас нет, эти. Вот мы уже... Не, смотрите, нет, там мы у нас есть биолаборатории, даже... эти комары, там, птички Ладно. всякие. А я, а... эти войска, клавесинные, психологические. Давай, давай-ка. Давай Давай, давай мне ответь на один вопрос. Я уже ответил, давай на второй. Ты можешь тогда. мне ответить? Второй вопрос, тогда получается. Ну, ну, ну давай, не, не, давай. Скажи мне одну вещь. А за хуй ты так не любишь колей-то? Что они тебе сделали плохого? Давай, я, давай я тебя пожалею и как бы, ну как пожалею, просто. Нет, давай меня ты не поду... надо жалеть. Давай, я, Су... я не буду тебя жалеть. Давай ты подумаешь и зада... зададишь еще раз вопрос, потому что что-то ты психанул сейчас, когда ты это сказал. Так, знаешь, что я не... Я одно не могу понять. А ну-ну. Тебе, тебе чего? Мы скали сделали плохого именно тебе. Я, давай, последний шанс. Давай ты подумаешь и перезададишь вопрос. Ты чё, прикалываешься или гонишь? Я не прикалываюсь. Мужчина. Блин, о, мужик. Брат, о, мужик а в шапке. Брат, ты знаешь песню «Скорый поезд, к дому прилечу по... домой как птица»? Конечно, знаю. Я дюжин хочу не, не, ее не. послушать. Ты знаешь такую песню Прости. Скоро, скоро, по всі раші позбирають всі халкаші, йде мобілізація. Путін і шайгу накажуть, в Україну вас наряжуть на утилізацію. О, -о, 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 О, путін і шайгуна кажуть в Україну, вас наряжуть на утилізацію. Всех на улицах спимают и повестки повручают. Это же мобилизация. Хочешь ты а чины хочешь, до да, Кобзона ты заскочишь на деноцификацию. Хочешь ты очины а хочешь, до да, Кобзона ты заскочишь на денацификацию. А теперь внимание! Мужчина, мужчина, для вас! Отвечаю на второй вопрос. Мужчина в капюшоне, мужчина Отвечаю на второй вопрос Вы не бойтесь, ребята Вас уложат аккуратно В чернозем или в пакет Бирочку к ноге приложат Потом маму потревожат Скажут, сына больше нет О -о -о -о, Бирочку к ноге приложат Потом маму потревожат Скажут, сына больше нет я смотрю, у него еще есть вопросы. Ну Дай сюда. Дай сюда. Да не сюда. Давай. Ну давай, спой, бомжа. Да все, он уже много спел. Вы еще не поняли, да, что для вас нормальных песен не будет, только такие. Кстати, ты неправильно пропел, у нас Шайгу уже не стоит во главе. Да? Шойгу у вас во главе. Я извиняюсь, я... все. Да, тогда я в следующий Шойгу раз. Кто там сейчас? Кто там у вас сейчас да. замеч Шойгу? Вообще Шойгу у во главе. Кто у вас там сейчас? У sí. нас Степан Бандера сейчас во, во главе всего. Да, у нас не Шойгу. Ты неправильно спина. А кто, кто, кто? Ну, надо заменить в тексте, кто за Шойгу. Кто вместо Шойгу? Сказал. Мы не знаем. Вы не знаете. Ну, как, ну, как, да, как, Какой-то такой а, же да, дел да. как и Шойгу, наверное. Поэтому. Пускай О, будет Шойгу. Я не, я не, я не могу, да, какой, такой же дебил, как этот в ну, капюшоне и Шойгу. Короче, Шойгу. все, будет Шойгу. Для нас не будет э, нормальных песен, да, я... спевать? К сожалению... Как к сожалению? К счастью, можно сказать, да. Поискать, Говорят, за что боролись, на то напоролись. Очень я жаль. Очень жаль, я нам не жаль. Не жаль. Поэтому давайте, этому передайте э, своему другу, или я не знаю, друг или подружку. А, Это что в капюшоне. Где он? Покажите, я ему последнее да, слово да. на остановочное даю, и все. Да. Эй, мужчина да, в капюшоне, да, в, э, да, в, костюме Адидас. У меня будет к вам да, последняя да, просьба. Вы можете будете где-то завтра да, или ты может ты, сегодня ты. передать привет Кобзону? Да а его я... нету, дурак. Дай сюда. Вот я поэтому да, прошу, блядь, его не нету, вы как-то там с ним свяжитесь или придите блядь. к нему. Передайте привет от Аккордыча. Вы, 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 вы приехайте Знаешь на кладбище и передайте ему привет. Кобзону привет, Знаешь, слава блядь. Украине, я, я не знаю. Здрасте, Боже, помогай. Здорово, ебать. Бывает, ну что? А можешь что-нибудь э, на кардионе мануть? Могу. Э, подходящие. Подходящие. Да, да. Кто-то из веселого или так, чтобы. Нет, очень грустно. А, очень грустно. Все, я понял. Все, давайте. Вы тогда приступайте, а я наигрываю. На Донбассе, Москаль, Пробуй не Потримав наказ із самого Кремля. Дали дурню у руки, автомат і гранату. І погнали уперед своїх заб'ю. Можна брати тазичок і поїхали. Три, два, один, га, -си. Каля. Гасим халя, хай горить під ним, рідная земля, святе діло в нас цей нелегкий час, косим сотнями дихою оддох лякай біжить аж до кремля, Українонька, не ваша земля, святе діло в нас цей нелегкий час, косим сотнями дикою орду. і повзе той мукай до українських окопів, та не знає, що там наш козак вже стоїть. В нього повне бика, і кулемет на готові, і на наспівує такі він гарні слова. Ніножечко веселее, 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 і гасикаля сим. Каля, хай горить під ним, рідна я земля, святе діло в нас цей, нелегкий час, косим сотнями дикою орду, Гаси, каля, хай біжить аж до Кремля, Українка, не їхня земля, святе діло в нас цей нелегкий час, косим сотнями дикою орду. Эти а мушки, друзі, я хоть і мушкали, задолбали меня. Завелося пару мух и никаких убить не може. Беспилотники. Эй таки. Так и працюю в таких умовах. А вы так за донаты играете. Не, у меня сегодня благотворительный концерт. Я играю бесплатно. А что играете? Не знаю, давайте вашу любимую попробуем. Матушка, земля, белая березенька. Давайте попробуем, раз такое дело. Конечно, можем. Для... Дрончик, з ним могильний холодок, чисти чи серед ночі, і каца в чомусь падох, му шуліка птах залізний, понад хілом пролетів. Зу залізним птахом нищить наших ворогів, подихати, перетравива земля. Отака От історія. Підете у небуття подихати. Я перетравила земля, от така історія підете у небуття. Міг сидіть собі на раші сракою бульки пускать, та поперся в землі наші, убивать та й грабувать. Потягнув десь суніта, заїзд Із будинку у людей, та нічого, та зараза, окрім смерті не знайде. І всю місті подиха. Перетрави вас земля, От така історія підете у небуття, подихаю. Я перетрави вас земля, От така історія, підете у небуття. Хорошая песня. Вам. А чё ж вот тебя плачет, шоу талант та, есть? Ясный пентов бандерштат. Ага. Тебе это кто-то у вас есть там на еще где-то, или это вы да. внутренним голосом да. разговаривать. Да. да, это твой, это у тебя в голове, блядь. Я думал, это Кобзон уже к вам пришел. Ага. Вы как бы ага. напоследок с ним последний стакан делитесь. Делите, за мной пришел делите Кобзон. последний стакан с ним. Больше оттуда некому, ага. только Кобзон за мной спустился. Я очень рад. Наконец-то, наконец-то, хоть од одного я нашел. Прям в чат а в можно вопрос? Можно, да, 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 да. Кого тебя смотрит? Кого смотрит? Меня? Да. Сколько? Не сколько. Я записываю. Сейчас я зайду, короче. Да. Посмотрите, компьютер. нет никакой трансляции. Я просто записи делаю и потом в СБУ передаю. Они... А не, -а -а. да, не, это не смешно. бишь мне бояться? Не, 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 это, это вашей подружке бояться надо. <свят> э, смотрите. Потому что СБУ... О, привет, Олечка! Как-то ты сегодня херовенько выглядишь. Что случилось? <свят> не добрал дозу или что, не допил? Что ты какой-то синий? О, помедленнее, помедленнее. Слова пролетают мимо, мимо слова, мимо в дырке пролетают. Я ничего не разбираю. Помедленнее, не спеши, Олечка. Ой, в твоей дырке не только слова будут пролетать, задрот. А это золотой зуб, скажи. Ага. О, Тут хоть какой-то, хоть какой-то толк с не вас не будет, не хоть какой-то, да. хоть, хоть на золото тебя сдам, а так -да, просто в да, пакет да. и выбросим на помойку, а так а пойдешь как, нет, Пой... малоторы, слушай, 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 по если по пойдешь, на пойдешь на как металлолом, пойдешь как металлолом, а да, да Насадь будете или гладить, как минимум. Вот так Ну, желания, Смотрите, если это вы один понять. водного, как вы вместе посасываете, это не наши проблемы. Мы эти петушиные песни не любим, как бы. Да, любите вы как раз эти петушины. Осторожненько, осторожненько, Олечка сзади пристроилась. Будь повнимательнее, мужик. Повнимательнее, он сзади. Он сзади, этот золотой зубик сзади. Он может сейчас прыгнуть на тебя случайно. Да не прыгай. Да, да, все, давай. А, что вы, давайте. Давайте по музыке что-то. Есть какие-то еще давай. любимые песни у вас? Конечно. конечно. Когда ты сдохнешь за О, ну, я знаю эту песню. Можно, чтобы я когда пел на Олечку смотрел? Можно? Ну, Немного лирики, лирики вдарим. Спокойно-спокойно, меня твой золотой зуб сбивает. Успокойся. Если я конец вытащу, мальчишке память потеряю. Тихонько-тихонько, Валечка, успокойся. А то я, видишь, нервничаю. <свистит> Кремлевский король Снова дал маху Хотел Украину Но <свистит> с такими беззубами пошел... Голодные москалы трясется от страху. Олечка, не нервничай, не, все нормально, все нормально. Русский корабль еды. Ты как-то это, помедленнее жуй, а то сейчас и этот золотой зуб пойдет. Ну все, тогда тебя на металлолом никто не возьмет уже. Понимаешь? Просто да выбросят собакам. Обезьян тупая, собакам тебя выбросить, и ты их а играть хоть... никто не будет. Мужик, скажи, скажи подруге, что помедленнее, потому что слова пролетают, я ничего не разбираю, что он говорит. Да вы хуй ниху... хуи, А дай, слушай, ты вообще человек? Мне я обидел. Аккордыч, я ж тебе говорю. Ну, ну не человек, да? Не, я этот кибор. Музыкальный. Киборг? Музыкальный кибор. Музыкальный. Да. Это ж знаешь, эти в нас, эти биолаборатории. Ты думаешь, это я сейчас американский, играл? Американский, ты, американский, да, блядь. ты думаешь, это я сейчас играл на этом клавесине? Это да он. Нет, конечно, Олаф Шольц. Не, это он играл Файден на мне. Сам. Это он играл на мне. Понимаешь, это биолаборатория, а, ну, они там всякие нанотехнологии. Я... Как ты не понял, ну? я бы понял. Я, я понимаю, Шольц, если бы Олечка блядь. не поняла. У него зуб, зубов нету. Или кто там этот э, НАТО, НАТО? Да, кто НАТО, он... НАТО. за издевательство. Ты сейчас получишь. Приедем сейчас. Все, вы выезжаете, я тогда песенку готовлю. Вам какую? Давай, Повеселее как-то. Я смотрю, что-то матушка-земля вам не зашла. Сейчас давайте. приедем, короче, А ну, да. а ну, а ну давайте какую-то жопу. Знаешь, что такое тушь? Конечно, знаю, можно начинать уже. Ну. Ну, она будет играть на твоих похоронах. Ой-ой-ой, а тушь? Туш. Не, на твоих похоронах мы будем так играть. Вот так я зіграю. Слушай, а на твоїх еще прощання славянки сыграем. Настає та хвилина щаслива. Вже немо калі у бота, небрати не Сапы зродлы, нужно защитить все наши дроны и арта. Не... Спокойно, спокойно. А тебе еще за это за нарушение авторских прав? Влетит. А ну да ну, ну дай. А какой автор ты хоть знаешь кому писать? Конечно. А ну да. Ну, кому? Конечно. Кому? Это ну, российская где да, и да. как он там художества и историческая где да. Не, кто автор песни ты же должен ему написать. А автор песни аккордыч, понимаешь? ты, получается, напишешь мне, а я тебе пошлю <laughs> на... Свобода, блядь. свобода. Ты Буд... всего лишь на сегодня породе. Ольга сказала, что ты задрот. О, видишь, ты уже тоже признаешь, что Олечка, <laughs> это твоя подружка. <laughs> Раскатал ее. <ей. смех> Это а да, Украина? на Украина бандерстад. Ну играйте, Послушаем. Давайте, какая у вас любимая в этот праздничный вечер? А как уж играете? то вот такой послушаем. Собираем, такой послушаем. Ну давайте попробуем. Есть одна веселенькая, пойдет. Все равно, бац, бац. все понял. Що на світі краще може бути, ніж по ворогу зарти вальнути? хай летять від окупантів грабці, замертво лежать, нехай засранці, замертво лежать, нехай засранці, Ла-ла-ла-ла-ла-ла-й, ла-ла-ла-ла-й-лай, ла є є, -є. yeah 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 mm -hmm. mm -hmm. Рідно мене не зрадим Україну, ворога вженемо в домовину. Мусить рашка те запам'ятати, Україну їм не подолати. Украину їй не подолати. ла Є -є, є -є. Символ наш, є. Символ золота вежито, і безмежні небеса блакитні, Маєм і червоно-чорний прапор. З ним ідемо нищити. З ними йдемо нищити. Ух ты, ничего себе, какая красивая девушка, что за песню поет? О, Слышь, ты как говорят, хуй говорят, ты там поешь-то, ей-то, блядь. перетравила земля. Отака історія підете у небуття. Подиха перетравила земля. Отака історія підете у небуття. Давайте, що там следующий на телевизоре? Сейчас я-то обработаем. Ух ты, шо, вы такие слова красивые пишете. <форканувствие> а -мо, а моя, та ты ще <форканувствие> <форканувствие> на украинский пишешь? Ох ты, плюко. люк ох. Ты плюс стой. А ну звідки ты оно зафіксує, ему зафиксуємо, звідки папа люка. Почекай, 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 пару секунд. Саратов. А, Саратовские пацаны. Да вы шо? Ти, а, шо ты там, а? Я честно я часто на вашу, на эти ваши болота, как бы не собираюсь в гости, но думаю, какой-то дрон или атаканс по-любому отправим По-любому. Чтоб ты знал, если этой ночью. Если этой ночью случайно где-то что-то загорится или взорвется, чтоб ты знал, это я тебе отправил привет. С бандерштаб.